Пакет документов, два бланка для заполнения декларации о доходах и заявления, а также инструкцию по их заполнению передадут в каждое домовладение сотрудники коммунальных служб. Для чего, как сообщила заместитель начальника управления труда и социальной защиты населения по вопросам социальной помощи Юлия Каратаева, каждый микрорайон города закрепили за определенным коммунальным предприятием. Бланки декларации, заявления и инструкция по их заполнению должна поступить от коммунальных предприятий вместе с квитанциями об оплате. Разносить эти бланки. Мы так определили, что, что будут коммунальные предприятия. Это Горводоканал, БРЭС, Комэнерго, Жилсервис. И будут подключаться ОСМД, уличные комитеты. Экотранс. Максимум до 14 числа наши все получатели должны получить эти бланки. Заполненные бланки заявления и декларации можно отнести лично или прислать по почте в управление труда и социальной защиты населения. Тем, кто решил обратиться за назначением жилищной субсидии впервые, специалисты рекомендуют все же прийти в управление соцзащиты, чтобы избежать неточности в заполнении документов. Хочу обратить внимание, что декларацию, конечно, нужно... Заполнять очень внимательно, потому что если не будут указаны какие-то доходы, то... Потом при проверке, если это будет выявляться, то будет удерживаться штраф в двойном размере полученной субсидии. И еще хочу обратить внимание, что те получатели, которые на данный момент у нас получают субсидию, автоматически будет перерасчет субсидии на апрель и потом с мая месяца, точно так же автоматически по тем же доходам, которые были у людей, мы сделаем расчет на год, с мая месяца на год. Этим людям уже обращаться к нам не нужно. Снимающим жилье также положена субсидия. Это одно из нововведений. Для этого в числе необходимых документов они должны предоставить договор об аренде, подписанный с владельцем квартиры, на которого оформлены все лицевые счета. Если договор между сторонами составлен менее чем на год, то его нотариального заверения не требуется. Переселенцы, если у них оформлен договор аренды, имеют право претендовать на, на субсидию, в том, в том случае, что если заполнен. До договор аренды и открыт лицевой счет на получателя субсидии вот на конкретного человека, с кем заключен договор аренды. Получить бланки в электронном виде и ознакомиться с инструкцией по их заполнению можно на сайте Пробердянск пройдя по соответствующей ссылке в рубрике «Город». Подробная информация о программе жилищных субсидий размещена также на сайте Министерства социальной политики Украины. Можете зайти на сайт, на сайт министерства, там есть раздел жилищные субсидии, там есть калькулятор, и каждый в принципе житель может сам для себя рассчитать, получится у него субсидия или не получится. Там там очень легко заполнить три окошка и там сразу уже получается результат, получится субсидия или не получится. Я считаю, что это тоже очень удобно.